Казань – столица Республики Татарстан и шестой город России по численности населения. На 2018 год население составляет 1 миллион 240 тысяч жителей и продолжает расти. Название Казань по одной из версий появилось от слова «казан» – известная посуда восточной кухни, в виде которой даже построили современный центр семьи. Казань – это город на воде. Находится на левом берегу реки Волги, в месте, где в нее впадает река Казанка, которая делит его на две приблизительно равные части. Здесь много песчаных пляжей по всему городу, где можно покупаться, поиграть в волейбол, устроить пикник, и для этого не нужно выезжать далеко за город. В Казани никогда не перепутаешь троллейбус с автобусом. Все автобусы здесь красного цвета, а троллейбусы зеленого. А маршруток в Казани вообще нет. Они были убраны с улиц города еще в 2007 году. В Казани есть метрополитен, который был открыт в 2005 году, во время празднования тысячелетия города, и на какое-то время даже перенял у Екатеринбурга звание самого короткого метро в мире. Сейчас оно состоит из одной линии и 11 станций, которые объявляются на 3 языках – русском, английском и татарском. Проезд на всем транспорте стоит 25 рублей. В метро используются жетончики с надписью «Казани 1000 лет». Основа экономики Казани – это топливная и нефтехимическая отрасли. Среди самых прибыльных компаний Татарстана – Татнефть, Казанский вертолетный завод, группа ТАИФ и прочие. В городе расположен один из крупнейших в России технопарков – IT-парк, а также Иннополис – город высоких технологий, аналог московского Сколково. Казань, как и весь Татарстан, чувствует себя довольно самостоятельной в принятии многих региональных решений. Например, алкоголь нельзя купить уже после 10 вечера, а не после 11, как везде по России. Есть мнение, что Казань не самый простой рынок для входа нового бизнеса. Например, услуга каршеринга до сих пор отсутствует в городе по какой-то причине. Средняя заработная плата по Казани в январе 2018 года составила 39 600 рублей. Средняя цена за квадратный метр жилья – 71 200 рублей. Казань является лидером по жилому строительству в Поволжье и одной из первых еще в 1996 году начала программу по ликвидации ветхого жилья. За последние годы центр города очень преобразился. Большая редкость наткнуться на пошарпанные фасады домов. Во времена СССР Казань была известна разве что своей преступностью, а сегодня входит в топ-5 самых комфортных для жизни городов России. И хотя на 2018 год по численности населения город находится всего лишь на 6-м месте, Казань успела запатентовать торговую марку «Третья столица России». Хотя жители Новосибирска и Екатеринбурга наверняка с удовольствием поспорят на эту тему. Город достаточно невысок, делового центра с небоскребами здесь нет. Прямо в центре города есть так называемый поселок нефтяников, который состоит из коттеджей, расположенных сразу за Дворцовой площадью. Сейчас тут проживает городская элита. Рядом жилой комплекс «Дворцовая набережная» на улице Федосеевской, в 2 шагах от Кремля, самая дорогая квартира которого продавалась за 120 миллионов рублей. По сравнению с другими городами России, можно сказать, что Казань чистая и ухоженная. Видно, что о городе заботятся. В 2018 году были потрачены рекордные для города 1,3 миллиарда рублей на благоустройство. Столицу Татарстана традиционно называют мультикультурной. Казань – это уникальное место, где ислам и христианство мирно живут бок о бок. 2 крупнейшими национальностями являются русские 48% и татары 47%. Вопреки устоявшемуся мнению, что татары смуглые брюнеты, они бывают и голубоглазые блондины. И порой отличить русских от татар почти невозможно. Только имя Ринат или Эльмира укажут на татарскую принадлежность. В Казани 2 официальных языка – русский и татарский. Дороги в Казани по качеству одни из лучших в России. За последние 5 лет площадь улично-дорожной сети увеличилась на 2 миллиона квадратных метров. Несмотря на это, Казань попала в топ-9 самых пробочных городов по версии Яндекса. Образ Казани неразрывно связан со спортом.
В городе действуют стадионы «Центральный», «Казань-Арена» на 45 тысяч мест, где проводились матчи чемпионата мира по футболу в этом году. Татнефть-Арена, Академия тенниса, Центр хоккея на траве, Центр волейбола, Дворец единоборств «Акбарс», Грибной канал на озере Средний Кабан. В 2016 году город даже попал в рейтинг самых спортивных городов мира. Казанский ипподром является крупнейшим в России. Рядом с городом есть гоночная трасса Казань-Ринг-Каньон, которую многие считают самой красивой кольцевой трассой России. Перепад высот 28 метров, а длина 3,5 километра. На момент нашего посещения там как раз проходила российская серия кольцевых гонок. В городе можно и нужно попробовать татарскую кухню. Такие блюда, как эчпачмак, кыстыбай, мясо по-татарски, а также татарские десерты чак-чак и талкыш-каливе. Большое количество кафе предлагают блюда халяль. В 2014 году, согласно сайту TripAdvisor, столица Татарстана заняла 3-е место в Европе среди самых быстро развивающихся туристических направлений. В течение года в Казань приезжает более 1 миллиона туристов. На туризм была сделана большая ставка. Здесь есть что посмотреть и где погулять. Была построена суперсовременная набережная, прогуливаясь по которой можно вообще подумать, что ты в одном из курортных городов США. Безусловной точкой притяжения туристов является Казанский Кремль. Также вызывают интерес такие объекты, как мечеть Кул-Шариф, церковь всех религий, Раифский монастырь, здание театра кукол Экият и летающая тарелка цирка.